Животные начинают массово покидать парк Йеллоустоун. Они не могут говорить, но они показывают нам что-то своими действиями. Это происходит в разных частях парка. Они двигаются группами: медведи, бизоны, львы, пумы и другие животные, даже жуки. Они все начинают покидать этот парк. Что же происходит? Многие говорят, что может проснуться самый большой вулкан Йеллоустоун. Он один из самых больших в мире, диаметр которого более 70 километров. И если он проснется, то это в разных частях парка. Если вот в июне было землетрясение, и вероятнее всего животные что-то чувствуют и начинают заранее покидать это место.